И вы поверить мне могли, как простодушная Аньеса. В каком романе вы нашли, чтоб умер от любви повеса? Послушайте, вам 30 лет. Да, 30 лет немногим более. Мне за 20. Я видел свет. Кружился долго в нем на воле. Уж слезы клятвы мне смешны, проказы утомить успели. Вам тоже с вашей стороны измены верно надоели. Остепенясь, мы охладели. Не кстати нам учиться вновь. Мы знаем, вечная любовь живет едва ли 3 недели. Сначала были мы друзья, но скука, случай, муж ревнивый. Безумным притворился я, и притворились вы стыдливой. Мы поклялись, потом, увы, потом забыли клятву нашу. Клеона полюбили вы, а я наперсницу Наташу. Мы разошлись. До тех пор все хорошо, благопристойно. Могли бы жить без дальних ссор опять и дружно, и спокойно. Но нет. Сегодня поутру вы вдруг в трагическом жару седую воскресили древность и проповедуете вновь покойных рыцарей любовь, учтивый жар и грусть и ревность. Помилуйте, нет, права нет. Я не дитя, хоть и поэт. Когда мы клонимся к закату, оставим юный пыл страстей, вы старшей дочери своей, я моему меньшому брату. Им можно жизнью шутить и слезы впредь себе готовить. Еще пристало им любить, а нам уже пора злословить.